Вот следующий у нас объектик такой достался нам после кого-то. Здесь у нас новая квартира новостройки с таким прекрасным видом из окна. Вот. Сделали тут откосы, штукатурку, короче, все почти под переделку. Откосы я уже демонтировал. Сейчас будем смотреть, что тут где как. Такая вот вся грязная мне досталась квартирка. Сейчас мы немножко приберемся здесь. Вот так это пока выглядит. Такая будет ванная комната. Здесь у нас демонтируется балконная дверь. Делается единым полем с комнатой балкон. Пол с подогревом на балконе будет. Что у нас тут еще? Тут была какая-то переделка, вот какие-то маяки стоят. Сейчас будем все промерять, смотреть. Так что вот такая квартирка. По большому счету тут тоже потолки натяжка, все без изысков, обои, ламинат, кусочек плитки. Вот здесь вот под кухней где-то будет. Так что вот, в общих часах так. Ну ладно, сейчас мы тут немножко разгребем и приступим к демонтажным работам. Вот этот проемчик мы тоже весь снесем до потолка. Здесь будет просто проем. И потолок пойдет единым полем с коридором и с комнатой. Ну, сейчас тут сантехнику делают. Я вот первый день только пришел сейчас сюда. Пока только разгребаюсь. Электрику надо будет проводить еще. Так что вот, будем работать на новом месте. Поехали. Вот демонтировал я оконный блок по заказу трудящихся. Вот, кирпичики пока оставлю, скорее всего их тоже будем демонтировать, пока самых указаний не было. И приступаем демонтировать вот эту стеночку внутреннюю. Продолжаем рушить новый дом. Ну вот проемчик готов. Вот так вот он будет у нас. Тут уголочек еще поставим штукатурные, чтобы укрепило. Вот у нас тут так как-то. И все, и будет красота. Ну вот и закончили мы разрушать новый дом. Все сняли, все очистили. Прекрасно. Что мы еще тут сломали? Проем сломали. Откосы кривые сломали. Все переделывать будем. Гипрок приехал, доставочка приехала. Маячки все сняли. Все по новой. Вот одну простеночку я уже заштукатурил даже. Так что все, будем теперь красоту наводить. Но, к сожалению, вот так бывает. Только начал работать, и скосила меня тяжелая какая-то болезнь. Объект у нас весьма срочный, поэтому мы уходим лечиться, а здесь будут работать другие ребята. Вот так бывает. Все, всем спасибо, всем пока.